Густаво Адольфо Беккер «Зеленые глаза». Старинный охотничий закон Гор-Манкайо гласит: дичь, которая укроется за таинственным тополиным источником, потеряна для охотника, ибо в водах его обитает злой дух с зелеными глазами. Фернандо нарушил закон охотников, но остался жив. Его убила любовь, любовь к девушке с зелеными глазами. Любовь. Смерть. В мистической истории Густаво Адольфо Беккера «Зеленые глаза».